Карагандинцы широко отметили День Конституции. Для горожан в Центральном парке выступили звезды казахстанской эстрады Казбек Кураиш и Маржан Арапаева. В рамках празднования Дня Конституции на набережной Центрального парка Караганды выступили творческие коллективы областного центра, профессиональные и любительские. Артисты создали атмосферу настоящего праздника для жителей и гостей города. Организаторы в лице Карагандинского городского акимата отметили, что Центральный парк – это не единственная площадка в Караганде, где прошли концертные выступления. Поздравляю всех карагандинцев с праздником. Сегодня происходит большое событие по случаю Дня Конституции. Концертная программа организована не только в Центральном парке, но и в Майкудуке, и в культурных центрах молодежной, сортировка. В этот день будут подведены итоги конкурса «Мерили от Пасе» и организована церемония награждения победителей. Во Дворце культуры Горняков прошли фестиваль «Анам Сенсен Караганда» и конкурс молодых исполнителей эстрады «Голос Караганды» 2024. Также состоится живое театральное выступление эстрадно-симфонического оркестра с участием артистов столичного театра. Различные музыкальные жанры, народные песни, произведения современной эстрады и кюи прозвучали на сцене у берега Паркового озера. Праздничную атмосферу поддержали и приглашенные звезды казахстанской эстрады Маржан Арапаева, Казбек Кураиш и наш земляк Арыстан Абильдин. Караганды ол мен сүйікті қалам, мой любимый город, как говорится, здесь мы родились, здесь мы росли. Вот, очень классное мероприятие, такой праздник в честь вот, Дня Конституции, 90-летию Караганды. Я очень рад, что меня позвали, пригласили на такое мероприятие, рахмет организации. Конституция – это документ, в основу которого легли главные ценности Казахстана – мир и согласие. Мы смогли сохранить единство, сохранив свободу веры, убеждений и самобытной культуры, которая впитала в себя гены 140 наций. Праздничный концерт собрал тысячи карагандинцев и гостей города, подарив незабываемые впечатления и хорошее настроение праздника.